сегодня мы будем проходить Run and Gun уровни. Предлагаю начать с этих пирсов. Сразу же берем пистолет, чтобы меня не убили. Так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Чтоб нас били, не подбили. Чтобы нас все время били, но нас не подбили. Крабыченский. Крабыченская любовь. Так, летающие рыбы закончились, начинаем. Да, его не подбили. Его нас не подбили. Ха, подбили. Так. Все, прошли с первой попытки. Ну, на все звезды, на все звезды. Так, на все монеты. Я думал, что это будет тяжелее. Brand new record. Да. Так, пошли на горный хребет, значит. Нашего Билли подбили. Да. Будем мы долго шагать. Такова наша судьба. Горный хребет. Here goes. Это как? Это реально карма. Эй! Мне вообще-то больно. Нашего Билли подбили. Мы нашего Билли подбили. Пока, Билли. Будем отстреливаться от этих грязевых чудовищ. Ой-ой. Большая чудовище. Так. Опа. Я понял. Так. Свиньи мелкие и большие. Все, до свидания, свинья. Так, тут я видел. Вот статуя нашей чашечки. Видите? Статуя чашечки. Еще кого-то. Новая статуя еще кого-то. Так, вот гоблин. Нужно от него убивать. Нельзя больше ничего делать, кроме убивать. Он от нас, он с вами только по бегу союзник. Да.
Here goes. Чувствую, это будет быстро. Но так как я уже один раз умер, так быстро, что прям все. Да-да! Ничего себе. Так, смотрим. Snoop Dogg, Snoop Dogg. Ви! Так. Где тут монета? Монета, монета, монета. У нас тут должна быть монета! Все, погнали. Смотрите. Это те, которых часто обрезают. А вот и сама легендарная чашка, которая нас оберегала. Там еще какие-то часы есть, но они благовонные. Они воняют очень сильно. Ой. Я сейчас, наверное, упаду буквально не об что. Так, у меня опять 2 хп здесь. Я здесь. Я здесь опять чуть не упал. Я просто кувыркаюсь. Просто. Я молодец. Ай. Все, я не могу держаться. Давай. Now go. Да, круто. Чуть нас не словили. Да. Второй нас чуть нас не словили. Нет! Нет! Да, это страшно. Умирай. Так. А, что это? Ой, зачем? Зачем? Больно. Больно. Мама. Чуть не... Ау. Я случайно монету взял. Я реально случайно взял монету. Свинья благовонная. Бам-бам-бам. Сквозь бревен. Все, до свидания. В него стрелять бесполезно. Блин! Ад! Это просто ад какой. Я не могу, это страшно. Ты просто начал падать такой. Все. У меня вся жизнь такая перед глазами. Нет, ну нет. Это нечестно. Это нечестно. Да как? Да господи. Так, проверю, сейчас запись идет. Да, запись идет. Все нормально.
пролет. Бе-бе. It's on. Ничего себе, кот любит спать. It's on. Ями! Ты до меня не достанешь. А это до меня может. Если бы я его подбил. Его горлашим. Это не чихай мне. Я вообще-то нормальная тёшка, которая тебя пришла убить. Молодец. Невидимое повиновение. Меня словили. Нет. Вот монета. Подавилась, да? Молодец. Так, статуя самая любимая час. Это уже к нам. Это тоже к нам. Не. Ой, будь здоров. Там древний, там батя этого древнего чайника. Мой радиоприемник. Да. Оп, пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Пам. Вип. Браво! Ха-ха! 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 Брат рекорд. Ну все, это такая серия прохождения всех ранга уровней. И получается сейчас я сразу же заберу монетку. Все. Будем в следующей серии сражаться с этим, с Кингдайсом, а потом и с дьяволом, если хватит времени. Ну и всем счастливо, всем удачи, всем пока.